Друзья, всем привет! Рад наконец-то добраться до своих материалов, это снятых на GoPro, хотя некоторые части я пропустил. Надеюсь, может, еще вернусь к ним. Вот. А пока ворвусь снова в горнолыжку. Мы с Урала переносимся на Кавказ. В этот раз я побывал на Архизе аж 2 раза и расскажу про него, какой он бывает разный. Вот это 13 числа поездка. Еду по зеленой трассе, чтобы вкатиться. До этого я сезон начал на Эльбрусе, но Эльбрус показался мне настолько легким посреди с условиями, который был вот в первую поездку на Архизе. Посмотрите, как ветер сдувает ребенка. Я даже тут приостановился, чтобы посмотреть, все ли у него в порядке. Вот. Ну, вообще, надо понимать, что северный склон, он вот часто бывает таким недружелюбным, так скажем, зато вы попадаете в такую другую обстановку, которая вас учит выживать и дает вам отличный навык для того, чтобы кататься на лыжах более уверенно. Вот. Единственное, что скажу, я еду по зеленой трассе, и если видно, люди достаточно сильно страдают, особенно новички. Посмотрите, кадры какие. Новички, конечно, страдают. В первую очередь, почему так происходит? Весь снег, который хоть немножко разоклился, его просто сдувает, и остается горка. Вот. И после такой горы, как только уклон становится более серьезным, а эта синяя трасса уже пошла, то здесь неизбежно не хватает сцепления. Поэтому начинается такой режим выживания. Здесь, кстати, не делайте как этот чувак, он меня сильно разозлил. Просто первый раз попытался в меня вписаться, и второй раз. Смотрите по сторонам, когда останавливаетесь, желательно делать это с краю. Вот. В общем, виды, конечно, отпадные, шикарные. Кавказ. Это, тут нет слов. В принципе, любой курорт. Очень классный вид. Вот здесь вот этот поворот, он достаточно мерзкий такой и опасен как раз тем, что здесь в середине просто выдуло снег, его здесь нету. Я начинаю заходить за поворот и просто поскальзываюсь. Естественно, ноги выпрямляю при этом, как обычно, вот, стараюсь сразу встать, потому что упал ровно посередине. Вот. Скажем так, потом я этот поворот прошел, но не со второго, а с третьего раза. На второй раз тоже упал. Вот. Катался, скажем так, все равно с кайфом, хотя на самом деле поездка была прям вообще эпическая. И вторая тоже, про вторую расскажу попозже. В первой поездке прям мне совсем не понравился мне туроператор. Я не буду называть здесь название компании, вот, но стыдно ему должно быть за то, что так организовывает вещи. В общем, нам дали водителя, который ехал по трассе 60, просто травил душу, и это было связано с тем, что у него было одно колесо было летним, вот, и, очень странно, то есть он знал, что он нас повезет, но в итоге ехал даже по прямой, медленно. Я понимаю безопасность, все дела, но мне совсем не понравилось то, что гиды, они ничего с этим не сделали. Например, можно было просто поменять водителя, не допускать его к поездке. Тем более, знакомые ребята у меня так делают, и я потом расскажу про этот случай. Вот. А тут прям, совсем как-то подпортило это настроение в связи с тем, что мы приехали в итоге на 4 часа позже и успели только на половину покатушек. Вот. Кстати, скажу, что сейчас в Архизе поменяли цены, они возросли. Скипас теперь стоит 3 с чем-то, хотя до этого стоили 2 650 на день. Вот. И полудневные они убрали, насколько я знаю. Вот. Очень много вора было в комментариях, что поделать. Вот. Здесь, в общем, выкатываемся потихонечку, северный склон. Более-менее покатал, вот. Еще приехал, увидел ветер, красивые кадры увидел. По-моему, я успел еще раз скатиться, сейчас посмотрим. Я тут очень быстро на риски кидал. Вот. Да, еще раз поехал, видите, ветер поднялся ниже по этому склону.
Вот. И здесь начало еще сильнее выдувать. Заранее скажу, что у меня уже есть определенный накат, чтобы не бояться такой погоды. Вот. А тут я просто пытался навыки свои вспомнить, как-то приспособиться. Но, как говорится, когда много пропускаешь, имеются тяжелые последствия. Вот. Главное эти последствия смягчить. Здесь я выкатываюсь на соединение трасс и ровно так же ловлю. Одну и ту же ошибку делаю, пока не знаю, что с ней придумать. Вот. Скажем так, ошибка заключается в том, что я немножко побаиваюсь разгоняться, вот, и начинаю притормаживать сильнее лыжами. А на льду это просто, не получится, у тебя проскальзывают конты. Вот. На самом деле нужно вставать, как бы это страшно не звучало, нужно вставать на лыжи прямо по склону, закантовываться и с канта переходить в бок по склону. То есть вы сначала смотрите вниз, у вас нормально кантуются при этом лыжи даже по льдышке, вот, по условной. И за счет радиуса ваших лыж вы выезжаете в бок по склону, ничего с вами не будет. Вот. Нужно помнить всегда это в голове. Если прям держак еще хуже, тогда можно ехать прямо. Вот. Но тогда уж не катайтесь тогда по черным трассам, если побаиваетесь разгоняться. Вот. Здесь я, по-моему, как раз по черной еду. Видите, меньше торможу, меньше падаю, так скажем. Будет еще один лайфхак, я про него расскажу чуть попозже. Вот. Ну, в общем, я останавливался много, потому что много притормаживал, вкатывался, так скажем, изучал трассы. Конечно, вторая поездка у меня будет более результативной, тем более там будет совершенно другая погода. Вот, и именно как раз я и хотел 2 видео снять, чтобы вы просто увидели, насколько архыз бывает разным. Но, тем не менее, удовольствие все равно можно получать. Вот, что-то у нас красная трасса, да, видите, людей нету. Можно что-то попробовать, и, в принципе, я там выдавал около 55-60 км в час, если помню. Вот. А предыдущее видео с предыдущей поездки, со второй, получается, рекорд был 70. Для меня это личный рекорд, 67, если точнее. Вот здесь я показываю, кстати, что северный склон закрыли из-за ветра. Еще одно у меня несчастье случилось, и я стою со всеми внизу на южном склоне, вот, и жду, в общем, очередь. Здесь я немножко вас помучаю микрофоном с камеры, потому что там, говорю, всякие интересные вещи. Я поднялся такой расстроенный, вот, начал изучать карту, и вдруг... Слушайте, ребята, я хотел по трассам поездить, вот, но я тут увидел, что у нас есть люди, которые едут в этот, и мне неохота камеру переодевать. Я сейчас попробую до них, доехать, посмотреть, что там есть. Потому что сегодня день такой был, какой-то дурацкий. Мы опоздали с автобусом, северный склон закрыли. Вот, хочется попробовать что-нибудь новенькое. И я вижу людей, то есть, одному ехать стрёмно по фрирайду. То есть это вне трассы, по крайней мере, обозначено. Вот, поэтому я поеду за ними, просто посмотрю, что там есть. Надо проверить, закрыл ли я карман, а то один раз я телефон так потерял. Смог я заехать. Вы не пускались сейчас? Я увидел, что людей много. Думаю, Тоже эксперимент, значит, да, безопасно. Скучно стало там, да? А там смотри, как кто сдувает. Сейчас посмотрим. Поэтому заворачивать надо. Активные. Пушечка. Поближе к пушечке проеду. Смотреть на нее долго я не могу. Надо цеплять. Совсем другие ощущения на лыжах.
Еще опуска. Слушайте, здесь возможно соревнование или что? Я вижу трассу. Но здесь ощущение, конечно, по снегу прям. Его немножко задуло, но в целом его просто кайфушный. Ноги совершенно не устают поворачивать. Просто вес вперед. Чуть-чуть. Если сильно, то я зарываюсь. Могу вперед упасть. И всякие кочки, они амортизируют. Нету такого задува, как на трассах. Поэтому ехать сплошное удовольствие. Так. Отдохну немножко. В общем, скажу, что на Урале я хорошо потренировался. Классно, что я вылазил вне трасс, потому что прям вот чуть-чуть пухлый снег заезжаешь, и нужно уже по-другому немножко лавировать своим весом. То есть более аккуратные и четкие движения нужно делать. Понятно, что если там профессиональный спортсмен по трассе едет, он тоже это учитывает, но трасса она чуть-чуть прощает. Здесь же ты чуть-чуть сильнее вперед наклонился, чтобы повернуть, можешь зарыться, уткнуться прям носом и упасть. И в то же время нужно иногда назад откидываться, чтобы, опять же, не зарыться, чтобы у тебя лыжи всплывали. Вот. И я заметил, что вот чувак вот этот тоже так себе едет. Вот. И дал ему пару советов в итоге, поговорили с ними, и он лучше поехал. Дал пару советов. Ну, мягенько все. Да, здесь мягко вообще. Надеюсь, человек учтет. Самое главное, что ты просто меньше теряешь сил при этом, при всем. Уже. Ну вот получается, можно налево в трассу выехать. Только там, по-моему, ручеек. Да, ну вот видишь, где повыше. Ну видно прям следы, вот там, наверное, можно Переплыть, да? переплыть, да. А как по-другому? Выше подняться? О, а они откуда там справа едут, вопрос? Короче, надо вот туда, где парня, потом налево. Там чуть-чуть пройти пешком. По-другому я не вижу вообще. Где-то, возможно, здесь левее можно выйти. И там ручеек, как правильно заметили. Это такое себе приключение. Все на самом деле оказалось намного проще, так как это заделы под трассу, то выкаты есть к подъемнику. Правда, они были не очень, и сноубордисты остановились, но потом их доделали, спокойно все спускались. Это будет в следующем выпуске уже. Валим пряменько, скорость небольшая. Я вижу, здесь люди выходили. В общем, я нашел здесь то, что хотел, мир и спокойствие, и по вот этому снегу я кайфанул, конечно, в отличие от трасс. Хотел сюда еще раз попасть, но времени было мало из-за всяких неприятностей, которые случились по дороге. Все, дальше на выкате. Совсем малость. Ну и мы выкатились на трассу. И слава богу, вот люди. Да. Скажем так, я не первый, но первый снег я нашел. Там, где никого не было. Все еще нахожу. Ощущение, конечно, клевое. Что могу сказать? К тому времени у меня еще сели два моих аккумулятора, хотя они были полностью заряжены. Как выяснилось потом, дело было в том, что они просто заморозились.
Вот. Спасло их то, что я взял с собой лягушку и пауэрбэнк и смог просто толкнуть их немножко. Они у меня постояли как бы на зарядке, чуть-чуть нагрелись. И потом я начал снимать. Но вот изначально то одно, то другое, в общем, расстроился. Потом еду и думаю, блин, кто-то вообще не может себе позволить куда-то выбраться, там, занят работой, или у него нет возможности, или у него есть страх определенный. Вот. Как-то эта мысль у меня успокоилась, в общем, я набрался духу и поехал еще раз на трассу, чтобы закрепить свой опыт. Вот, это был последний спуск. Тут я попробовал новый ракурс с лыжами. Не очень он показывает красоты, вот, но у меня будет еще ролик во время второй поездки. Слышно, как лыжи скребут. И хочу сказать, что еще один я нашел лайфхак, как выживать на вот этой трассе. Вот как раз сейчас я начинаю понимать, что сбоку снег больше. Вот, и, ну, собственно, как бы это логично, люди притормаживают ближе к боку, налетают снег, и здесь лыжи лучше держат, прям намного, да, видите, можно прям полностью повернуться, можно тормозиться, вот, этим я и пользуюсь, и, ну, хороший тоже наблюдение, то есть во время гололеда именно по трассе, да, вы можете найти снег, который будет находиться не посередине, а сбоку. Ну, собственно, как бы на этом все. Вот на этой поездке. Больше сказать там приятного нечего. То есть я докатился. По трассе у меня рекорд был, по-моему, 46 километров в час. Я их как бы не стараюсь ставить, но когда можно, наваливаю. И в следующий раз я попробовал лыжи подлиннее, пожестче. Будут новые рекорды, ждите. Кстати, на превьюшке один из рекордов есть. И у меня была еще одна покатушка, где я прям с утра поднялся и проехал весь северный склон сверху донизу. Возможно, там будет новый рекорд скорости. Посмотрю. Пока на канале лежит вот превью из 3 минут. И там, по-моему, 67 километров в час. Вот. В общем, специально для вас я постарался ролик покороче сделать. И, ну, жду, что понравится. Оставайтесь, в общем, со мной. Покажу вам Архыз еще в другом ключе. Вот, покатаемся вместе с вами, понаваливаем. И, в общем, ждите следующего выпуска. Всем пока. До свидания. Любви, здоровья и денежных средств.